Диспансеризация учащихся сельских школ была начата в марте текущего года. Проект начался с обследования детей школьного возраста, проживающих в отдаленных селах. Организаторы брали во внимание тот факт, что люди, проживающие в сельской местности, особенно малоимущие, либо откладывают визит к врачу, либо вовсе не обращаются за медицинской помощью. В первый день диспансеризации ученики сдавали кровь на общий анализ и уровень глюкозы, а затем уже с имеющимися результатами анализов проходили осмотр у врачей широкого спектра. 1-2 дней мы получаем все результаты. И к третьему выезду, когда уже школу посещают врачи, биоматериал он все еще хранится в лаборатории, в условиях, в которых он все еще пригоден для анализа. То есть если врач в ходе осмотра захочет запросить какой-то дополнительный показатель, то этот анализ ребенок или учитель получит бесплатно. За 3 месяца было обследование более 700 человек, в том числе учителя. В целом диспансеризацию провели в 11 селах республики. Почему мы ограничились детьми школьного возраста? Изначально мы хотели всех детей села, немножко переоценили свои силы. Потом спасибо Саиде Юрьевне, она нам сказала: чуть приземлитесь, это очень сложно. И объяснила нам, почему, и мы поняли. На самом деле, даже в школах, где мы буквально залавливаем детей, некоторые родители умудряются не прийти и не привести своих детей. А собрать вот так вот в селе — это очень сложно, поэтому мы пока ограничились этим количеством. Дальше посмотрим, какие будут возможности у нас, у государства. Даже если человек считает себя здоровым, во время диспансеризации и профилактических осмотров у него нередко обнаруживаются хронические или инфекционные заболевания, лечение которых наиболее эффективно на ранней стадии. Диспансеризация позволяет сохранить и укрепить здоровье, а при необходимости своевременно провести дообследование и консультацию врачей. Результаты тестов помогут не только узнать о своем здоровье, но и получить необходимые рекомендации об основах здорового образа жизни. Мы, как организация общественная, не пытаемся заменить собой государство и Минздрав. Мы всегда в помощь. И все наши проекты по этому принципу происходят. Мы что-то начинаем, пробуем, смотрим, как это изучаем. Естественно, наши граждане получают какую-то практическую пользу от этого. Сегодняшняя дискуссия, мне хотелось бы, чтобы была вокруг того, как масштабировать то, что мы начали. Младший научный сотрудник НИИПИД Валерий Джинджоли рассказал о статистике диспансеризации, привел демографические данные, отметил, что чаще встречаемые заболевания во время диспансеризации – это неврологические, офтальмологические и эндокринологические. В процентных отношениях вы видите, что по районам 2 основных района исследованных это было Ачамчира и Гудаута. И 7%, 8 почти процентов занял Тхорчал. Видите, что в Тхорчальском районе это было 2 села, Тхина и Бедия-Ду. В Ачамчирском 4 села и в Гудаутском районе 5 сел. Минздрав осуществлял техническую поддержку и формировал бригады врачей. ВАГ же взял на себя решение организационных вопросов и все финансовые расходы. Организаторы благодарны заместителю министра Саиде Делба и педиатру Эсме Гуне за оказанную консультативную помощь при подготовке всех этапов диспансеризации. Ваковцы, у меня просто нет слов. Я буду говорить сумбурно, но буду говорить искренне от души, так как я это чувствую. Значит, то, что сделали вы в этой ситуации, как вы это все организовали и провели, смогли скоординировать деятельность всех наших специалистов, это пример того, как должно быть. Буду исходить из того, что, в принципе, в должностные инструкции наших районных педиатров входит все то, что осуществили вы. Я не буду говорить, что наши педиатры работают плохо или хорошо. Это сегодня не тема для анализа работы наших подведомственных лечебных учреждений, но я хочу сказать, должно выглядеть так, как это проходит сейчас. Есть дефицит кадров, и поэтому в районах нужна была наша помощь, именно педиатрическая. И да, может, и в Гудаутском районе, и в Ачамчирском районе были выявлены те детки, которые ни разу не обращались к педиатру, но это не минус наших докторов, потому что бывает отдаленность сельской местности, и родители не доходят до медпункта. Отказали анализы сдавать. То есть они в этом где-то какой-то подвох ощущали, что ли. Отказались 10 человек первый, да, в селе? Чипирование, да. То есть это реально вполне серьезно, многие отказывались.
отказывались. Но потом они приходили на медосмотр, именно вот анализ крови, хотя они очень давно не сдавали, да, как выяснилось, но именно от анализа крови они отказывались категорически. Поэтому я хочу сказать огромное спасибо всем коллегам. Отмечая цели и задачи диспансеризации, участник встречи, депутат парламента Инна Аргицба отметил, что в перспективе, утверждая и рассматривая бюджет на 2024 год, парламентарии поддержат данную инициативу, чтобы она и в дальнейшем имела продолжение. Сейчас как раз идет процесс формирования нового бюджета на 2024 год. Возможно, вот это как и предложение, и приглашение к совместной работе, да, там и Минздрав, Минпрос, Конгресс, депутатский корпус подумать над тем, каким образом можно было бы сформировать в бюджет, чтобы были предусмотрены средства на продолжение. Сегодня ведь мы подводим предварительные итоги диспансеризации, и результаты, очевидны. Значимость тут переоценить невозможно. Диспансеризация учащихся сельских школ продолжится с началом учебного года. Сария Кварцхеля, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.